Друзья, всем привет! Сегодня хотела поделиться с вами одним рецептиком. Вот посмотрите, у меня в кастрюле это свиной внутренной жир, который собирается внутри кабана отдельно, вокруг разных органов он собирается, такой белый. Я его порезала мелко на кусочки и сейчас поставила растопить. Мне повезло, потому что этот внутренний жир мне подарили друзья от лесного кабана, представляете? Лесной большой кабан португальский. И поэтому свиной вот этот внутренний жир, он на самом деле очень натуральный. Даже запаха у него нет. Представляете, что такое лесной кабан? Вот. Значит, мне нужно что сейчас? Мне нужно его растопить, чтобы он, вот видите, уже топится. Его нужно растопить. Я на маленьком огне. Вот, протоплю его и потом разолью в банки. Вот особенность вообще свиного внутреннего жира в том, что он не теряет своих полезных качеств даже при нагревании и термической обработке. То есть этим он отличается вот от бараньего и говяжьего. А вот это свиной, он не теряет своих качеств. И в нем, как оказалось, я тут зашла поизучала, есть все жирные кислоты, которые нам нужны организму. Это арахидоновая. Извините, не знаю, где ударение поставить, потому что первый раз вот читаю. Линоленовая, стеариновая, пальмитиновая. Вот такие кислоты есть. Ну, это вы можете сами поизучать в интернете. А самое главное, что здесь находятся витамины, которые нам сейчас очень нужны. Это витамин А, Д, который обязательно принимается с витамином К, чтобы усвоиться, чтобы организм мог усвоить его. Витамин Е, а также минеральные вещества, цинк, который сейчас просто необходим вот во время пандемии. Значит, цинк, фосфор, калий, магний, лецитин, белки все, гистамины. Вот, представляете, насколько полезен вот этот внутренний свиной жир. Я вообще-то знала, что он полезен, но когда стала изучать, я не знала, что он действительно настолько он полезен. Оказывается, он лечит, вот этот внутренний свиной жир, лечит бронхит, пневмонию, простуду, которая с кашлем идет, да, воспаление ушей, туберкулез легких, представляете? И вообще, вот кто переболел, да, вот этим вирусом ковидным, восстанавливает истощение организма. Еще даже кожные заболевания лечит. Экзему, ожоги, дерматит. То есть потрясающие свойства вот этого внутреннего жира. Как принимать его? Ну, принимать его лучше жидким. Все рецепты, как принимать при каких недомоганиях, да, допустим, если бронхит. Ну, давайте сейчас расскажу. Вот один из рецептов бронхит. То есть я его, когда сейчас растопится, я его по баночкам разолью, и он застынет, будет белый. Значит, как принимать? Нужно будет его взять, немножко растопить. Это при бронхите. Растереть грудь больного до ощущения тепла. И укутать в теплое одеяло, уложить спать. То есть эту процедуру нужно повторять ежедневно до улучшения состояния. Так, что здесь еще?
Ну, здесь много рецептов, я вам оставлю под видео все рецептики. Вот я лично пила, ну, сейчас не это, сейчас начну этот пить, по чайной ложке 2 раза в день. Я пью сейчас нерпичи. Нерпичи жир – это такое морское животное. У меня тоже был кашель, и я прям вот восстановилась вот благодаря этому жиру. Ну и вообще говорят врачи, что легкие, что туберкулез, пневмония, кашель восстанавливается вот этими жирами. А это один из вот этих полезных жиров. Это внутренной, свиной жир, а есть еще рыбий жир, есть еще бараний жир, нерпичий, барсучий. Это вот те жиры, которые, когда вот кашель и легкие, и пневмония, вот как раз нужно пить в жидком виде. Вот, но мне еще ждать, когда растопится жир до конца. Вот. Я сейчас буду его помешивать, чтобы он постепенно топился. Вот. Ну, а я вам желаю вам здоровья, радости. И до новых встреч. Спасибо, что меня смотрите, спасибо, что вы со мной. Пока.